Незадолго до смерти отец сказал мне: «Джеки, от судьбы не уйти, но попытаться ты обязан». Тогда я не понимал, о чем он. Нечто внутри меня, нечто ужасное, стремилось наружу. Оно вырвалось и заставило меня смотреть, как моей любимой вышибают мозги прямо передо мной. Потом тьма дала мне силу отомстить. Такое можно увидеть только в кошмарах. Убийства делали тьму сильнее, злее. С той самой секунды она рвется из меня. Она называет себя тьмой. Джеки, рад тебя видеть. Заходи. Привет, Винни. Ну как семья? Какая? Эй, Джеки, глянь-ка на сиськи той брюнетки справа. Это слева, дебил. Джеки, смотри, тут портрет твоего отца. Хороший он был человек. Честный. Ну ладно, не время грустить. Идем, босс, твой стол уже накрыт. Близняшки уже ждут. Ужасно. Эй, Энрико, я взял билеты на игру, я оплачу. Ну, удачи. Эй, как жизнь? О, мистер Гальвани, рад встрече. Равиоли слишком острые, их не снимать. Конечно, мы бесплатно. Ну, Билли, как дела? Неплохо. Официант, заверни мне с собой. Конечно, мистер Смит. Живей, мне пора бежать. О, давай. Извиняюсь, Гастон. Прошу, босс. Бон аппетит. Привет, Джеки. Помнишь нас, клуб «Конфетка»? Ну, вспомнил? Ну, конечно. Поверьте, я бы с радостью, девушки. О, черт! Джеки, на пол! Я тебе помогу. Боже, его нога. Винни, что делать-то? Прикрывайте же. Я вытащу Джеки оттуда. Джеки, слушай меня. Надо отсюда сваливать. Держи-ка. Прикроешь нам задницу. Винни, я урою этих суп. Джеки, приди ко мне. Дух переведу. О, погоди минутку, Джеки. Давно я не был в качалке. Не подпускай! Так, слушай, босс. Отсюда я вижу кухню. Давай рванем туда. Бери оба ствола, а я вытащу тебя. Да, давай.
Это газ! Быстрее, Винни! Они внутри! Ну, хватит! Зажигалку, быстро! Arrivederci!